Добрый день всем. Начинаем с социалки. Газеты заря только не вижу. 438 миллионов на зарплаты работникам бюджетно-социальной сферы из госбюджета профинансировано. Деньги поступили в местные бюджеты и дошли до своих адресатов. 208 тысяч сотрудников бюджетных учреждений у нас в области. С нашей точки зрения это очень много. Нуждается власть в кардинальной реформе и в уменьшении своего количества сотрудников. На субсидии. Скоро начинается отопительный сезон. Напомню вам, что в прошлом году 500 тысяч семей на территории Днепропетровской области получали субсидии. Сейчас таких семей 417 тысяч. У кого-то субсидии закончились продлены автоматически, у кого-то есть изменения в жилплощади в составе семьи, они сейчас переназначаются. Процесс, процесс этот идет. Я думаю, что те же самые 500 тысяч семей субсидии, субсидии будут получать. И напомню, что только в Днепропетровской области есть уникальная возможность оформлять получение субсидий, не выходя из дома, через Портала ига 4 который команда Валентина Резниченко делает вместе с IT-волонтерами Дмитрия Дубилета, советника Резниченко. Там не нужно вообще никуда идти. Просто заполняйте документы, отсылаете, вам на почту приходит подтверждение о назначении субсидии. Про медицину. А, давайте сперва про бюджет 2017 года. У нас бюджет 2017 года государственный есть проект. У нас есть норма закона, согласно которому местные бюджеты могут приниматься, начиная с 1 декабря, без ожидания государственного бюджета. Мы все знаем, что у нас Верховная Рада любит принимать его в ночь на 1 января. В этом году мы тоже ждать не будем. Наш финансовый департамент верстку бюджета областного начал. Мы планируем выйти на сессию 1 декабря в первый разрешенный по закону срок и, как и в прошлом году, быть первым бюджетом или первой областью в стране, которая приняла бюджет на следующий год. но у нас есть замечания к областному бюджету, поскольку у нас бюджетная децентрализация с 1 января 2015 года наступила, и мы научились ей пользоваться, нам хочется еще больше прав, ответственности и полномочий. На прошлой неделе было заседание Комитета Верховной Рады по бюджету, куда приглашали все облгосадминистрации, все областные населенные пункты. Наш департамент финансов там присутствовал. Свои, ну, так называемые, зауважения предложения мы высказали. Они все попали в протокол этой бюджетной комиссии. А на этой неделе мы планируем встречу с Министерством финансов. Мы будем дальше лоббировать интересы области. Про медицину. На этой неделе, в, точнее, с начала года область получила более 33 единиц современного оборудования. Это томографы, рентгенные аппараты ВЛ, анализаторы, ангиографы, аппараты УЗИ. За два года область закупила оборудование на сумму порядка 300 миллионов гривен. Мы закончили с закупками крупного оборудования в областной больнице. План на следующий год – это закупки более мелкого оборудования во все больницы, которые расположены по области. Это аппараты ИВЛ, которых в области катастрофически не хватает. Их там штук 200 точно нужно. Это аппараты УЗИ, это различные аппараты для анализа крови и так далее. Кроме того, есть большой проект с Мировым банком по строительству около 30 амбулаторий и наполнению их современным медицинским оборудованием в Днепре, Кривом, Роге и и в Павлограде. А пока в Минздраве не было министра, и там вообще происходило непонятно, что этот проект стоял. На прошлой неделе делегация Мирового банка была у нас в Днепре. Мы ее возили в Павлоград и показывали амбулатории, которые планируем строить в Днепре в Кривом Роге. И мы сейчас первая область, по, которая идет вот по процедуре. Мы ожидаем, что в следующем году мы деньги от Мирового банка построим и будем строить не только за счет развиваться, не только за счет средств областного бюджета, но и за счет денег доноров. Мы продолжаем строить, реконструировать водоводы, школы, садики, больницы и дороги. И у нас был такой эксперимент на модульную котельную в Марганце, которую строит инвестор. Мы повесили веб-камеру с хорошим качеством трансляции. Теперь в режиме реального времени можем наблюдать за ходом строительства. На самом деле практика очень правильная. Почему нам этого раньше в голову не приходило? И мы планируем в следующем году на все объекты, которые строит облгосадминистрация, повесить такие же веб-камеры и вывести трансляцию в интернет на сайт облгосадминистрации. Зачем мы это делаем? Ну, Во-первых, это красиво, если записать 6 месяцев строительства какого-нибудь детского садика, а потом сделать такой таймлапс и сжать это все в 30-секундное видео, как это все вырастает да, у вас на глазах. А с другой стороны, это позволяет еще жестче и качественнее контролировать подрядчиков, а жителям области видеть, куда тратятся деньги, которые они платят в виде налогов. В этом году мы планировали создать полторы тысячи мест в детских садах. Для этого 6 учебно-воспитательных комплексов создаем и ремонтируем 5 детских садиков. Мы ремонтируем здание неиспользуемого ранее санатория в Кривом Рогу там будет 60 детей посещать этот детский садик. Он такой тоже яркий, красивый, как детский садик Слобожанский получился. Мы на более чем на 50% сейчас выполнили строительство детского садика на 220 мест на жилмассивы Левобережный 3. Планируем детский садик сдать в середине 15-20 декабря, а уже со всем оборудованием, с воспитателями, чтобы с января туда уже детки пошли. И вы знаете, приезжал президент на открытие детского садика Слобожанский. Мы его сдали, закончили. Уникальная ситуация в том, что в этом году два детских садика, которые строятся с нуля, ну вот с Котлована. И только за счет средств областного и местных бюджетов, а не за счет средств государственного бюджета, это два садика, вот Слобожанский и на Левобережном 3 в Днепропетровской области. Ну, по сути, в Днепре. Да? А это вот тоже децентрализация и то, как мы и научились пользоваться. Мы на 50% завершили реконструкцию опорной школы в Царичанке. Таких школ в этом году создано уже 12, до конца года их будет 14. Это те опорные школы, когда свозятся дети из близлежащих населенных пунктов, и мы не используем малокомплектные школы, а за счет того, что, допустим, в Царичанской школе учится более 900 детей, то там более качественное образование. Если вы посмотрите статистику по выпускным экзаменам, то чем больше детей в школе, тем качественнее они сдают экзамены. Казалось бы, если детей в школе мало, должны наоборот хорошо учиться, но вот статистика это не подтверждает. Еще по медицине, так называемая неонаталка, мы к середине декабря закончим реконструкцию областной детской поликлиники. Это современное четырехэтажное здание. Сейчас вся поликлиника располагается на одном этаже в старом корпусе. Вообще непонятно, как они там вмещаются. Будет у них теперь три этажа, каждый по площади больше, чем тот этаж, на котором они сейчас. И четвертый этаж – это отделение для выхаживания недоношенных новорожденных. Мы туда закупаем тоже современное оборудование, это будет современная детская областная больница. Потому что такую больницу в год, по нашей статистике, 250 тысяч пациентов посещают, и там должны быть надлежащие условия. Про ремонт дорог. А с облгосадминистрация а свои дороги закончила где-то на 72%. Задача стоит до 1 ноября сдать 100% дорог. За это время было три случая нашей, так скажем, борьбы или внушения подрядчикам о том, что некачественные дороги лучше, некачественно сделанные дороги лучше переделать сразу, а не ждать потом исков суды. Вот три таких дороги в этом году они уже переделали, по остальным у нас претензий пока нет, со своими дорогами мы справимся. Напомню, в этом году мы из бюджета областного выделили 600 миллионов гривен. А в 2013 году это там была сумма, по-моему, 32 миллиона гривен, то есть ну, в 20 раз больше. Да? А кроме того, 600 миллионов выделил город Днепр, 200 миллионов порядка Кривой Рог. И для нас самая проблемная история – это служба автомобильных дорог и облавтодор, которые так и не вышли до сих пор на ремонт трассы Днепр Кривой Рог. А, наверное, надо нам было на каком-то этапе вмешаться, что мы и сделали, хотя у нас формально на это полномочий нет, но, по крайней мере, консультативно помочь им разобраться с тем, что происходит, мы можем. Мы ожидаем сегодня-завтра решение антимонопольного комитета это поиск одного из участников тендера ремонта капитального трассы на Криворог. Когда мы его увидим, мы приблизительно понимаем, что там будет. Мы приблизительно понимаем, как сделать так, чтобы в течение двух недель дорожная техника на эту дорогу выехала и начала ремонт. Понятно, что до холодов и до первого снега капремонт этой трассы не закончится, но, по крайней мере, он в какой-то степени сделается в этом году. Остальное будет заканчиваться уже в следующем году. Кроме того, в проекте бюджета на следующий год государственной отдельной строчкой закладывается выделение денег на достройку трассы рештиловка кабеляки Там есть один участок, который идет в объезд населенного пункта, что убыстрит процесс проезда этой трассы. Скажем так, мы эту строчку в бюджете ждем. Нам, когда министр регионального развития Геннадий Зубко приезжал, он это прогарантировал. Я думаю, что все так и будет. Вот единственное, что лишь бы служба автомобильных дорог строить научилась. Теперь конкурс грантов, который был Итоги были подведены на прошлой неделе. Это немецкое агентство ГИС было 10 проектов реализации каждого два месяца в основном для переселенцев и бюджет каждого проекта до 600 тысяч гривен. Вот по поводу того, что периодически в социальных сетях вопли возникают Европа нас забыла, нас все бросили на растерзание, никто нас не бросил. Мы раньше жили в иллюзии о том, что деньги до области дойдут сами, потому что министерства ими занимаются. Например, есть кредит, один из кредитов Европейского инвестиционного банка безвозвратный. Ну, то есть это деньги, которые фактически дарятся областям. Это Днепропетровская, Харьковская, Запорожская, Луганская, Донецкая на полыпшение умов проживания темчасов, ну, временно перемещенных особ, то есть переселенцев. Да? У нас официально в области таких 80 тысяч, реально, я думаю, что гораздо больше, потому что не все получают справку переселенца и становятся здесь, там, в Днепре, на там, квартирный учет, или как он правильно называется. Так вот, один, одна из программ ЕИБа, это 200 миллионов евро, это по нынешнему курсу около 6 миллиардов гривен. Вот представьте, что на Днепропетровскую область, если делить пропорционально, могло зайти сумма порядка 1 миллиарда гривен на реконструкцию всех объектов, там, больниц, школ детских садиков, либо на строительство новых, те, на которые увеличилась нагрузка за счет переселенцев. Мы на прошлой неделе взяли инициативу в свои руки, наняли специализированную компанию, которая может работать с э, иностранными донорами. Ожидаем, что мы уже в феврале выйдем на процедуру объявления торгов и эти деньги в область привлечем. Задача, которую Валентин Резниченко поставил перед своей командой на следующий год, это чтобы помимо бюджета развития, который будет в следующем году, на которые все стройки и развитие области осуществляется, примерно еще такая же сумма денег была привлечена в виде инвестиций, либо о донорских денег от стран ЕС, либо о, там, Америки, Англии, неважно кого. Я думаю, что мы с ней справимся пятый месяц подряд мы каждую неделю подводим результаты анализа GPS датчиков на... у маршрутчиков на пригородном транспорте за это время около пяти человек получили предупреждение еще четверо уволены за повторное нарушение то есть мы с ними за, ними за всеми ними матрица следит они об этом знают и как только нарушают второй раз мы пишем письмо и их увольняют что надо ездить по правилам мы открыли выставку вы знаете Дмитрия Муравского на первом этаже это самый наверное сильный один из самых сильных украинских военных фотографов. его работы мы планируем использовать в музее АТО, в его внутренней части, который мы сейчас строим. К Новому году мы хотим его успеть сдать, и вас всех туда пригласим. И после того, как выставка закончится, мы напечатаем в большом разрешении его фотографии, развесим тоже по стенам облгосадминистрации там, на всех этажах. На прошлой неделе 70 демобилизованных АТОшников мы отправили на курсы английского языка, а на следующей неделе около 20 человек идут на курсы PHP-программирования. Кроме того, курсы PHP программирования, наше сотрудничество с Level и его руководителем Сергеем Шагидой получило неожиданное продолжение. Была такая идея у него и у Холодова Александра из IT Рук Днепро, это компания Ялантис, о том, что нужно создать IT-инкубатор, куда брать на работу наиболее отличившихся выпускников вот таких курсов и тех студентов, которые закончили институты, которые явно подают большие надежды, но пока не смогли найти там работу по специальности. Мы 4 месяца назад, 5 месяцев назад, мы такой антиинкубатор на базе Level Up создали. А первый проект их был, это программа, ну, туристическое приложение, в которое, заходя, можно открывать туристические маршруты по Днепру. Вместе с Юрием Фаныгиным мы его сделали. А в среду мы официально об этом объявим, выложим его в открытый доступ. Это будет первая официальное туристическое приложение по городу Днепру для всех туристов и для жителей, которые хотели бы там а, знать историю своего города. И буквально через месяц мы запустим второй набор в IT-инкубатор, потому что те люди, которые через него прошли это приложение, создавали, они уже все нашли работу в IT-компаниях, и для них это была хорошая практика. Для нас это проект не разовый, для нас это проект постоянный. Если у кого-то будут какие-то идеи, какую, какое следующее приложение сделать, пожалуйста, говорите, мы будем им передавать, и они это будут делать. А на прошлой неделе мы Выступали, ну я в частности на национальном форуме закупки по прозору. Нас там наградили статуэткой и большой грамотой в красивой рамочке за то, что мы госорган номер один в стране по внедрению Прозора мы номер три по количеству объявленных торговых, номер один по качеству. Кроме того, если вы видели мой пост в Фейсбуке на выходных, по-моему, вот если смотреть на сайт biprozor.org, там из топ 15 первых а, устроителей торгов Прозора а, есть Днепропетровская Болгосадминистрация, Днепр, Днепровский Горсовет, Горсовет Камен, Каменского Марганса, да, по-моему, а Мариуполь. Все остальные министерства. То есть это говорит о том, насколько мы опережаем все остальные Горсоветы и Болгосадминистрации. Ну и Киевская миска Державная администрация, она конкуренции за счет своих размеров. На, на этой неделе мы планируем поставить гуманитарную помощь в больницу скорой помощи. Это будут специальные крома, кровати и современные мединструменты. Мы вышли на график, когда где-то одна-две фуры э, гуманитарной помощи медицинской в месяц заезжают на территорию Днепропетровской области, и мы их распределяем по больницам. А, на этой неделе мы откроем водовод софиевки Там у 4000 тысяч людей вообще никогда не было воды. 21 век на дворе, а люди ведрами носили воду. Кроме того, еще 4 водовода мы закончим до конца октября тоже реконструировать. 4 октября мы отправим в Вильнюс два бойца АТО на реабилитацию и 10 детей, погибших бойцов АТО и переселенцев на один год на обучение. В прошлом году мы отправили туда 15 детей на учебу в Вильнюс. И у нас стартуют турне песня «Народженный в АТО». Вы знаете, концерт был в концертном зале Октябрьской, в самом центре Киева. Трехчасовой концерт в два отделения. Билетов в продаже не было, были пригласительные, которые могли получить все желающие. Полный зал. А прошло достаточно хорошо, и сейчас другие города приглашают ребят выступать. Кроме того, они поедут также в зону АТО а, выступать перед военными частями, находящимися там. Диск мы выпустили двойной. А, всем желающим его подарили. Если кому-то еще нужен, обращайтесь. У нас его есть необходимое количество, всем можем презентовать. У нас будет интересное мероприятие тоже для. Атошников, известный блогер и фрилансер Филипп Духли устраивает семинар для демобилизованных. Он приезжает с платным семинаром в Днепр для всех, кто хочет фрилансом заняться. Мы с ним договорились о том, что он бесплатно прочитает именно для атошников. Вот. И у нас на этих выходных состоится первая в Украине открытая спартакиада среди бойцов АТО и волонтеров. Я не знаю, почему спартакиада. Наверное, это все-таки Олимпиада. Там 13 видов спорта на базе метеора, приглашаем всех желающих. Даже я с чего-то записался на футбол, на настольный теннис и на плавание, по-моему. Не совсем понимаю, как это теперь все сделать одновременно, но тем не менее будет весело. Вот, собственно, у меня все, готов ответить на ваши вопросы. Да, есть возле, ну, в Тарамском или возле Тарамского один детский садик, я не помню компанию, один из банков вернул в госсобственность, и мы заложили, ну, закладываем в бюджет на следующий год, его реконструкцию, либо мы, либо Днепровская РДА. Да, это один случай, причем когда вернули добровольно. Но поймите правильно, мы не правоохранительный орган, как и администрация. Мы ни за кем бегать не хотим и ввязываться в судебные споры. У нас просто на это нет а, полномочий функционала. Но если нам садик какой-то передают и реально он заброшенный, то мы, конечно, его на баланс берем и реконструируем. Вот. А в следующем году, вот в этом году мы построили два детских садика, а в следующем году мы хотели бы их штук 5-6 построить. Мы понимаем нагрузку по районам, а, причем это, скорее всего, будет в Каменском садик, это будет в Никопольском районе садик это будет еще один садик в Кривом Роге, наверное. Вот, ну, то есть разбросаем их по области, там, где действительно превышение желающих над количеством мест в садиках. Еще такой момент а, насчет больницы, в которой планируется вот, для недоношенных детей отделение. А, как вообще потом это все будет поддерживаться? Потому что, насколько я знаю, вот, допустим, наши городские больницы не поддерживаются государством. А, в плане не закупаются ни катетеры для детей. Простите, а кем они тогда поддерживаются?

Смотрите, значит, есть такое понятие, как медичная мережа. Есть осветянская мережа, медичная мережа. Есть целевая субвенция из государственного бюджета, которая идет на конкретные больницы. То есть обычно у нас там есть первичка, вторичка, третичка. Там очень запутанная схема. но ну, так вот, если условно говорить, в госбюджете заложена некая сумма на Днепропетровскую область, которая идет на областной бюджет, либо напрямую на городской бюджет. И эта же сумма идет на... доходит до больницы. Все, куда больница эти деньги тратить, это уже вопрос второй, что она хочет закупать. А по тому, что мы слышали от Супрун, от министра здравоохранения, хотят со следующего года дать больше автономии больницам. То есть, грубо говоря, до них деньги будут доходить, но они будут неадресные и не больницы будут решать, на что их тратить. На зарплаты, на энергоэффективность, там, на расчеты за энергоносители, либо на закупки лекарств. Вот и все. Когда планируется закончить ремонт? То... А не на Я думаю, что к 20 декабря закончим. Смотрите, сейчас веб-камеру поставим и все увидите. Будет, будет, будет очень весело. Еще вопросы есть? А какие дороги, вы сказали, будут переделывать? Их уже переделали. Были две дороги в Межевском районе и одна дорога в Никополе, которую мы заставили переделать, потому что ну, есть такое понятие, как технадзор. Да? То есть, технадзор принимает работы. А технадзор может приехать в самом конце, а может, если технадзор правильно мотивировать, он может ездить в процессе и постоянно принимать. Вот он ездит по всем дорогам, причем этот график неофициальный, никто не знает, куда он приедет, и смотрит на процесс укладки дороги, грубо говоря. А вот по этим трем дорогам нам не понравилось. То есть там несоответствие технологии, поэтому мы сразу сказали, Лучше переделывайте сейчас, чем будете бодаться потом. Вот эти три дороги подрядчики переделывали нет, ну там ну, километр, два, три. Ну, то есть тут, тут, поймите, тут же вопрос не в протяженности. Тут вопрос в самом подходе, что если кому-то мы позволим хотя бы метр дороги сделать так, как хочется а ему, не так, как надо, ну, по проекту, то потом этот метр превратится в километр, а километр превратится в 100 километров. Поэтому подрядчики все в таком взбодрены, находятся в хорошем состоянии и настроении, понимают, что нужно делать сразу хорошо. Но нет смысла, поймите, одну, одну и ту же дорогу делать из года в год. То есть мы хотим, чтобы... Ну вот смотрите, в прошлом году 16 дорог мы заставили переделать. В этом году посмотрим, как они перезимуют. Заставим еще. Здесь же проблема с двух сторон. С одной стороны, чистоплотность подрядчика, который может строить нормально, либо ненормально. А с другой стороны, вы же поймите, все стройки идут там по каким-то старым ДБН советским, в котором там есть, но ну, они не, не, соответствуют там тем технологиям, которые в той же Германии или, или там Великобритании. Правильно? То есть мы строим вот в рамках того, что мы можем, мы вот делаем вот так. Мы понимаем, что эта дорога 3-5 лет может простоять даже по существующим нормам. Все, значит, вот это наша задача. Если мы нам центральный аппарат власти облегчит задачу, примет какие-то новые там ДБН, либо новые нормы, но мы только скажем спасибо, будет легче все.